так у нас предзаготовка леса. Вот это компромат, Гена, на тебя. Ругается Гена матершинными словами. Давай, Гена, таскай лес. Ну вытаскивай, что ты не вытащишь? Все, Гена помчался. Снег валит, блин. Так Генка добывает палки на дрова. Опасный тип переехать может. Ты дальше сюда, блядь. Помаши ручкой, Гена. Хорошо. Шевели колготками. Че ты там собрался вытаскивать? Че там еще? Где береза, они без корней. А? Че он там тебя позвал? Эту палку поди распилить, которая там осталась. Нет, там же нефир не обнулся. И че? Короче, они сейчас собираются его грузить на трал, надо было по 1,5 метра. Шевели колготками. Ты че встал? Давай, Не пизди! Команды не было! я нашел, что делать. Да мне похуй, чем ты прибьешь.